Да, мы хотим Блэсэч, обратить да. внимание общества президента Украины, что в Чернигове сейчас происходит массовый подкуп голосов. Без комментариев. Как вы к этому относитесь? Вы, вы, вы представляете такое, что вы стояли в такой очереди? Нет, я никак себя там не представляю. Ни мы, ни наши семьи на это не пойдут никогда. Конечно. Да, никогда не пойдут, потому что у нас своя есть гражданская позиция. Мы против этого. Если президент издает указ, да, и здесь о запрете спасибо, а, пока, а, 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 продажи стоит. голосов. Так почему а же продаж. здесь делается все наоборот? Это было в первом туре при Березенко, это делается сейчас. А, мы вы делается здесь а вы не видите? Подойдите, спросите. Мы конкретно отвечаем на ваш вопрос, почему мы здесь. Спросите с той стороны, почему они здесь. Хорошо. По всему Чернигову идет полный хаос. Все, абсолютно все, заходят в дома, заходит, раздают пенсии, предлагают сразу деньги, люди ждут. Ну, люди Нуждаются, поэтому и ждут. Вот я так считаю. Скажите, ваше имя, фамилия, пожалуйста. Мое имя Маргарита. Маргарита? Да, а, предзвища Ну, это, это очень важно. Ну, и трава человека, конечно. Вы ну, же ничего плохого не говорите? Нет, ничего плохого. Старта. Курташова. Курташова. Да. Скрипка Ольга. Скрипка да. Я я социальная мы помощь делаете? А социальная помощь в каком виде? Социальная помощь уже идет э, в... Кого? Как? Приходят люди с разными проблемами. Ага. Некоторые люди приходят. Нет, но человек сказал, 300 гривен дает. Это есть тоже социальная помощь. А, кто вам что сказал? 300 гривен. А. который записывает на очередь. Я хотел записаться на 300 гривен. Есть... Он говорит: 300 гривен дает, да. Я говорю, ну а после это... выбора говорит, ну не знает, то есть как после выборов. Вот, ну, не не знаю, вряд ли, чтобы этот человек что-то говорил. Так, сколько есть социальная помощь? Говорю, но до какой форме это социальная помощь? Социальная помощь. Приходит человек и уточняет. Ему, значит, необходимо, некоторым людям необходимо сделать, возможно, крышу. Некоторых людей, возможно, течет крыша. Ну, а приходит те, кому... человек. крыша все нормально. А вот те, которым 300 гривен можно. Ну, здесь получить, как учебник сказал, который записывает. Здесь, значит, Но помещают... меня Он меня записал в очередь на 300 гривен. Здравствуйте, здравствуйте. Возможно, это помощь по малой мощи. Если человек малоимущий, значит, ему выдают данную социальную помощь. 300 гривен, да? да. Угу. Слушайте, а малоимущие да, как как это какие я... Меня зовут Галина Борисовна Овчинникова. Скажите, пожалуйста, на что здесь происходит? Большая очередь людей и непонятные какие-то... Ну, насколько... Нет, я, насколько я понимаю, то здесь продают голоса от Рушенко. Я пришла, я думала здесь оберег, ну, по -лиски. просто оказывается здесь откровенная скупка голосов. Вам удалось попасть в середину и получить эти деньги? Нет, не пустили, когда я узнала, что для этого нужен дефекционный код, паспорт, и я просто не зашла туда. Вас не пустили или вы не поступили? Ну, и то, и другое нельзя сказать, что больше, что меньше. А что вы говорите про идентификационный код? Слышали еще какие-то там наклейки или что Ну, много я многое что слышала. Я, ну, во-первых, ну, это же собирательный образ, что я слышала. Я просто стояла в очереди, мне отправили сюда. А, говорят, чтобы нужно это дать, и если я проголосую за Атрошенко, то мне еще потом дадут денег. Я не собираюсь продавать свой голос. А меня направили. Я сюда пришла не просто так. Меня просто направили люди вот в желтых фарточках и дали мне... Вот ну, вот это дали. Да. Говорят, по этому адресу прийти. Говорит, по этому адресу. Ну, я пришла, видимо, не... Это, это не помощь, а подкуп, я так понимаю. А какие суммы фигурируют? 700, я слышала. 700 сразу или там, сначала и потом? Ну, я слышала до и после, а разные суммы. И 200, и 300, и 700. Ну, наверное, растут цены к вечеру. Не знаю. Спасибо. А, давайте, спасибо, а, а что, что говорят? Да, если победит кто? А Трошенко если победит, еще, еще дадут помощь а да. а <свят> Получается, что вообще денег тогда не дадут. Да какой это тогда получается благотворительный фонд? Если он не соответствует, да. да. да, да, то записывается да, да, всем да, да. желающим. Нет, а, не всем. А записаться не можно? Не а у кого прописка черниговская. А, у кого прописка. вы слышали, что нибудь них штрих-коды? Да, слышали. Да, есть штрих-коды, ставят на паспорт. Ну да, я слышала, что мужчинам клеят в серединку паспорта на бумажечку, а женщинам на политурку. Так а зачем? Понятия не имеем, они не объясняют, что это такое. Сказали, там вам все расскажут, но туда же надо еще попасть. Туда попасть уже, но не Дает это на ваш выбор какой-то? Да нет, конечно, я туда не пойду. Абсолютно не пойду. Ну так, а что, ты сам за халявные гроши Денег просто Денег я хочу. Мясо и колбасы. Мало. о чем мне халявный а Не халява? Халява. Даю деньги дать. Дать беру и... Бьют, беги. Он сейчас придет, а трошка будет вас бить. Вы что, будете стоять? Будете текать. А сколько рассчитываете получается? Сколько дадут, столько чи Миллион. Да, на 102 был вызов. Ага. Ну, И еще раз надевается. Сейчас приедет следующая оперативная группа, будем разбираться. Ризные, різные, кажуть, в башне. Я утримуюсь від коментарів, ви звертаєтесь в прецентр МВС. Вам там, по даному факту, нададуть більш об'єктивні коментарі, тому що зараз чекаємо слідчо-оперативну групу і буде якби більше все достовірно встановитися та розбиратися.